Детишки хоронили хомячка в коробке из-под сношенных сандалий. «Он ярко жил», — сказала нянечка. «Он кушал хорошо и не скандалил. Он был звездой живого уголка. Он в колесе носился, как торпеда. И Бог его забрал на облака. А я вас забираю пообедать!» И я спросила няню тет-а-тет, каков сюжет печального исхода, как он погиб. Она сказала: «Нет, зачем погиб? Хомяк живет 3 года!» И я решила: к черту депресняк! Под этот мир не стоит прогинаться. Любовь живет 3 года, как хомяк. Коты живут как минимум 13.